управление внутренней безопасности в Одесской области, то есть нашим подразделением, была проведена спецоперация по задержанию двух сотрудников, а также их пособника, гражданского лица, на получение взятки в размере 50 тысяч гривен. То есть один из сотрудников, это 4 числа, то есть этого месяца, был уволен из э, э, органов внутренних дел с переходом в новую полицию, э, а также вместе с ним находился действующий сотрудник уже полиции, новой полиции, Киевского района, районного отдела, которые задержали гражданина э, за хранение марихуаны и вымогали сумму 50 тысяч гривен за уклонение от ответственности уголовной. Подвезли его к районному отделу Малиновского, то есть тыльную сторону, и ждали, то есть родственников задержанного, чтобы дабы родственники принесли бы взятку бы. Узнав о задержании своего родственника, граждане обратились, сделали на горячую линию внутренней безопасности звонок. Мы моментально совместно с прокуратурой Одесской области было заведено уголовное проваджение. На основании этого уголовного проваджения совместно с следователями прокуратуры провели оперативные мероприятия по задержанию лиц. То есть были нами задержаны один действующий сотрудник уголовного розыска Киевского района, один сотрудник УБНОНа Киевского района э, был уволен Запас вооруженных сил, то есть стоял здесь три дня, просил э, меня и приходил сюда и просился, чтобы мы его перевели бы, но мы его не перевели и не погоджили его перевод в новую полицию, и все-таки он умудрился со своим сотрудником бывшим провести это мероприятие, дабы получить взятку, а также они привлекли к этому всему гражданское лицо, которое был посредником для получения этой взятки. Все все троем были задержаны на место преступления. В данный момент ведется следствие, и все. Те, кто участвовали в, это, в этом правонарушении, все будут наказаны. И в данный момент мы будем далее заниматься тем, чтобы выявлять таких сотрудников и наказывать. И, конечно же, э, я надеюсь на то, что суд вынесет самое э, правовое решение, чтобы наказать этих сотрудников, чтоб, и э, чтобы они знали, что здесь больше не будет такого, и все будут наказаны за такие неправомерные Деяния. Николай Олегович, 85 года. Вы являетесь действующим сотрудником милиции? Нет. Не являетесь. Скажите, вы сегодня получали от кого-либо, какие-либо денежные средства? Ну я получал пакет, но как бы мне сказали взять и отнести в машину. <как> пакет, который располагается <как> согласно того, что вы указали и были задержаны на месте. Это этот пакет, который? Да. <как> что в этом пакете находится? Там деньги. От кого вы эти денежные средства получили? Я не знаю, от мужчины. Мужчина какой? Молодой? Нет, взрослый мужчина. Где вы получили эти денежные средства? В машине. В каком автомобиле? Тойота. Можете назвать марку Тойота, номер машины? Тойота Камри, номер не знаю. Кому принадлежит этот автомобиль? А, ну, идиот. ну, кто ну, эти граждане, на которых вы указываете? Я, насколько знаю, милиционеры. Сотрудники милиции, да? да. За что вы получали денежные средства, вы знаете? Нет, я не знаю. Так, давайте обратим внимание, что... Смотрите, ну, расположен пакет с денежными средствами. Какая сумма здесь? Сказали, 50 тысяч. 50 тысяч. Может, это... Да, они же не обработаны. Перетянуты резинками. средства. Резинки снимаем. Вы номера четко снимайте. номера. Номера купюр. Так, посчитать надо, да? <свят> да, посчитайте сейчас вот эти денежные средства. И с резинкой их уже вернуть да. сейчас.

Перематывается да, резинкой. Да, да. Так, Дайте сфотографируйте да. сейчас э, Короче, эти получается. денежные средства в кулечек. Вот так вот как они лежали. Кроме да, вот так вот они располагали Давайте, после этого мы номер, индивидуальный номер пакета. Да, вы здесь смотрите, так как они были обнаружены в пакете, помещается в экспертный пакет под номером, который был выше указан. Этот пакет ломбируется Также. Что у вас находится в автомобиле? Первый вопрос. Первый вопрос? Да имеется ли у нет. вас в автомобиле оружие боеприпасы нет оружия взрывчатые нет. вещества наркотические средства иные предметы нет. запрещенные к обороту в Украине нет мы, у меня в автомобиле такого нет у меня есть э, нож охотничий но он не является холодным оружием у меня есть э, наручники Спецсредства. Да, да. Больше документы на автомобиле где? У меня. У вас. Обратите внимание, понятые, что на момент осмотра автомобиль находится, в принципе, двери закрытые, но не запертые. Спереди, а не Ну, с этой стороны, Дойдите, снимайте оттуда. Снимайте. Выкладывай. Все, выкладывайте на это. Давай, давай, давай. давайте дальше там по бардачку что-то. вот эти вот знаете. Бардачок еще uh -huh. там Здесь. А с той стороны еще бардачок. Один там под рулем. Да не Я жидкость. Да, она тут. Ну это для этого вот, для распознавания. Закрытые, да? Да. Так. Так, нож, да. Давайте нож. Что там пакет принесли какой-то? Я ждал пакет. Я ждал пакет. Так Я вот ждал. это все отдать им, пусть он распишку и распишку напишет. Где зампово Там чистый. Это мы одевали сидеть не там еще. В Есть водопровод? Щелкнуть еще. Есть.

放肆！不要走，老规矩。